50-й видеоурок по Hyasen. Если в прошлом видеоуроке мы работали с заголовком WAV-файла, то сегодня мы поработаем со звуковыми данными в WAV-файле. Для начала вспомним схему, по которой мы реализовывали запись. Но запись не в файл, а запись с выдачей данных в поток. И потом эти данные записывали в файл. Эта схема была собрана в одном из предыдущих видеоуроков. Вы можете обратиться к нему и посмотреть. Здесь мы только рассмотрим, как работать с теми данными, которые у нас накопились при записи. Они у нас содержатся все вот в этом компоненте Memory Stream и доступны вот с этой точки. Здесь при нажатии кнопки Стоп они просто переносятся в открытый файл. После создания заголовка они переносятся в открытый файл. Сегодня мы попробуем реализовать некоторый эффект. Можно так сказать, да. Эффект со звуковыми данными. Как вы понимаете, в предыдущем видеоуроке у нас были не эффекты, у нас было просто изменение заголовка. Разумеется, изменение скорости воспроизведения с помощью изменения заголовка, это к эффектам, строго говоря, отнести нельзя. А вот сегодня как раз у нас будут именно эффекты со звуковыми данными. Для начала возьмем вложенную схему и будем в ней реализовывать все алгоритмы, потому что, чтобы не запутаться в связях, компонентах наружной схемы. У нас звуковые данные записываются в 16-битном режиме или 2-байтном. Поэтому, можно сказать, единица звукового потока у нас здесь 2 байта. И изменять мы будем именно по 2 байта. Возьмем для начала разветвитель. Так. Подсоединим сразу же к нашему компоненту. И нам здесь еще понадобится компонент Data2File. Мы с помощью него и будем считывать побайтно, точнее по 2 байта информацию из нашего потока. Но прежде всего мы подключим это к потоку компонент и установим позицию указателя в 0. На всякий случай, потому что если позиция указателя будет не в нуле, и особенно если она будет в конце, то естественно мы прочитать не сможем, потому что указатель двигается вперед при чтении или записи. Итак, вот мы установили указатель, а считывать будем с помощью метода doGet. Но считывать нам необходимо по 2 байта, поскольку у нас режим записи 2-байтный, 16-битный. Поэтому мы выбираем тип данных Word, то есть слово. Слово это и есть 2 байта или 16 бит. И с помощью, к примеру, цикла того же, можно прогонять весь поток, весь наш файловый поток, в котором находятся звуковые данные. Для начала нужно указать, сколько итераций должно быть в цикле. Количество итераций должно быть в 2 раза меньше, чем размер файла вот этого потока, размер звуковых данных, потому что мы считываем по 2 байта. Если бы по одному считывали, то естественно количество итераций в цикле было бы равно размеру звуковых данных, то есть количеству байт.
Ну а так нам нужно поделить на 2, начиная от единицы. Нам здесь в принципе все равно. С нуля начинать и отнимать от полученного числа единицу или с единицы начинать. Это не важно, поскольку здесь значение счетчика в цикле не используется. Указатель всегда перемещается на, в данном случае, 2 байта вперед. Так, включаем doGet. И все, что нам выдается вот на эту точку, на onGet, мы можем как-либо преобразовывать. 2 байта могут принимать значение от 0 до 65 535. И мы можем с ними работать любым образом. Реализуем довольно простой эффект для демонстрации. Это воспроизведение задом наперед. Это сделать довольно просто. Нам понадобится только массив чисел, массив целых чисел. Поскольку у нас здесь выдаются числа от 0 до 660 535, целые числа, то нам этот компонент как раз подойдет. И компонент для работы с массивом. Поставим также на всякий случай память. И будем добавлять каждый раз в массив новое значение. Ну а по окончании работы цикла, после того как все данные будут перебраны, мы должны извлечь данные из этого массива в обратном порядке. Поэтому мы устанавливаем type в режим DEC. После этого нам также понадобится новый компонент MemoryStream и компонент DataToFile. Извлекаемое значение мы извлекаем его снизу вверх. То есть у нас получается как бы задом наперед, потому что записывали это мы сверху вниз, естественно. И мы записываем данные в звуковой поток. Все, что нам выдается. Ну а уже после окончания вот этого цикла перебора массива мы можем выдавать. Так, нужно только не забыть обязательно отметить, что в режиме Word мы должны. То есть мы записываем по 2 байта, как и здесь. Ну а после окончания перебора массива можно передавать полученные данные для записи в файл. То есть здесь уже находятся обработанные данные, и они будут записаны в файл, и файл будет проигрываться в обратном направлении. Однако здесь этот эффект накладывается на вновь записываемый файл. Чтобы наложить на уже существующий, разумеется, нужно его сначала открыть и получить из него данные. Но, как вы знаете, там находится еще и заголовок, а заголовок во файле занимает 44 байта. Поэтому мы должны сначала отсчитать эти 44 байта. Вот мы сейчас это и реализуем. Пробуем сделать. Нам уже запись будет не нужна. И вообще достаточно будет одной кнопки. Просто напишем эффект. Будем выбирать WAV файл. Ну, не будем изменять ничего в фильтре. Так понятно, что нам нужен только WAV файл. После чего будем открывать файл для чтения. Итак, алгоритм у нас уже сам готов. Нам осталось открыть файл, переписать заголовок в новый файл. Мы будем создавать именно новый файл. Имя его будем задавать просто здесь для упрощения. Естественно, он должен быть в режиме
write. Его мы будем открывать сразу же после открытия файла для чтения. Я немного уменьшил этот файл. Точнее, я уменьшил его достаточно сильно, оставив небольшой кусочек, чтобы эффект применялся не так долго. После этого необходимо переписать заголовок из первого файла в новый файл, поскольку заголовок будет таким же. Частота дискретизации, количество каналов — это ничего не изменяется. Для копирования данных у нас используется stream copy. Указываем, куда мы копируем данные, и указываем, откуда мы копируем данные. В количестве 44 байт, поскольку заголовок именно столько и составляет. Ну а после копирования мы уже можем применять эффект. Нам необходимо указать сам звуковой поток и размер его. Но нужно немножко изменить алгоритм наш, потому что теперь уже устанавливать позицию в 0 нам нельзя. Она у нас установлена позиция на 44 после копирования и должна такой оставаться, потому что заголовок нам в звуковых данных изменять никак не нужно. К звуковым данным он никак не относится. А также делить на 2 мы теперь должны не размер всего файла, всего вот этого потока, а только звуковых данных. Поэтому мы еще кое-что здесь изменим, отняв 44, то есть размер заголовка. А вот то, что получится, мы уже будем делить на 2. Воспользуемся также doCopy from stream. А в конце будем закрывать файл. Вот вроде бы и все правильно. Выбираем файл и ждем, пока эффект применится. Ну, поскольку файл не очень большой, то это достаточно быстро все происходит. Ну а для того, чтобы узнать, что у нас получилось, тоже много времени затрачивать не придется. Ставим инициализацию. Открываем канал, звуковой поток и запускаем на проигрывание. Так, нужно не забывать указывать имя потока, называть этот поток и, естественно, указывать его здесь. Это первые несколько секунд файла оригинального, которые были воспроизведены в обратном порядке. Таким образом можно делать различные звуковые эффекты, используя для этого не только единицу звукового потока, то есть 2 байта в данном случае, ну и, допустим, несколько байт, количество кратное 2, накладывать какие-то преобразования. В общем, это уже ограничено только вашей фантазией.